Да, Давай рукавички. короче, это болтает. Сереж, нужна эта газета, чтобы подстелить под этот, под горячее. Не понял. Газеты надо, чтобы подстелить под горячее. А что ты принес Я под ничего не накидываю, я просто готовлю, чтобы потом быстренько раз и кинуть. Сереж, ну надо печенье будет ложить куда-то. Это У самое. ящик печенье. А сюда стаканы вот тут мокрые. Куда ты будешь их нести? Мы Я знаю, помоем вот перед- сейчас ты где будешь ставить? Чуть от этого огонь будет это самое. Огонь будет чуть дальше. Ставь туда, вот на это, самое чешло. Так, засунем бумагу, спички зажжем. Вот это вот положим. Потом вот это. Так, что тебе надо принести? Газеты, чтобы горячее можно было поставить. Несколько штук, да? Да. Можешь у тебя принести. Вот тут вот есть. Я тут как котово сало запрятал. Ёлки-палки. Даже эти самые надо их убрать. Улиточки. Вот такие вот синие. Сегодня мы не будем. Ну, все равно. Это вот, да. Лучшая. Короткие. Ну, это надо будет потом выставлять. Вмешиваться. Кирпичи. Ой, не помню. Засыпано надо будет. Так, вот тут подготавливаем костровые и чайные места. Да не, Леш, сегодня не будем, не. Чай. Не-не-не. Чайник сегодня будет. А, Травку и эти самые можешь вот, перевернуть, чтобы оно посохло по новой. Лучше. Так. Рыба, я не понял. Ты что, хочешь под каждую чашку, что ли? Сереж, мне надо сковородку вот поставить. Правильно. Я тебе говорю, а можно у тебя было принести? Там сейчас закипать будет. Что можно? У тебя было принести. Ага. Так, все. муравьишки. Так, ой, надо, ну мы, наверное, вряд ли зажжем, да? Или зажжем я, а? А глупо? Горит, да. Попробуй. Ну давай попробуем. Так-то солнышко хорошо, прямо это. Все летнее. Даже чуть жарче, чем надо. Вот лишнюю жару в костер направить, да? Завтра уже норма будет. Стол. Столы.
Так, о. Готов. Чайного костра. Нет. Так что. Я думаю, как это самое, закрывать. А вот это я же закрывал. Да, это посередине. Я думаю, что она не видно посередине. Так. Ян, там завязана бумага, да. Нет? Нет, ничего. Нет, нет. А ее газет надо принести. Сейчас я Газеты? Да оно возьмется там сухое, Сереж. не знаю, сейчас пробуем. Ну давай попробуем. Так. Нет, а листовка. Нет? Листик. О. Что широкий. Туда делай. Ну течет хорошо. Ты опять это делаешь. Во. Видишь? Нет. Вон, вот сюда, вот, да, типа еще уже делай. О, целком. Да сейчас я эти самые будет. Вилы? Так, а вилы где? Там на песку. Во, вот так вот держи, вот. Легко сказать, держишь. Вот так вот оно входит с ходором. Сука, прогорает моментально. Сесть. Ну, Тогда будет очень удобно. хоть руки не будет дрожать у меня. О, сейчас сразу. Фух. Так, где тут она? Ага. Всю кучу вверх ногами, да? Ага. Вот тут, да, вот туда здесь. А тут из краю надо, чтобы несколько слоев оно проживало. Вот. И идет, да? Фокус. Вот это сейчас что? Горит? Что ты бумажку убрал? Я настроил. Сам пробуй.
Здесь я може. Це тут все бумага. Ты что, если так как я? Так, вышел, дядя. Так. Нормально. Так, можно пока или на табуретку поставить, или на стул. Миша, ты что? Ой, сори. Что там? Вон он мокрый. Так, Олег, осторожней, кастрюля горячая очень. Скамейки всем хватает? Да. Вверх. А что ты хочешь? Брать. Это съесть сода и ложечка. Так, давайте это самое спичку и кушать садимся. Так. Это руки вытереть. Есть. Ну, давай тогда где-то это самое. Да, Где-то я- тут под ногами, чтобы можно было. Так, сейчас я Так, все, завязывай. присяду. Все, не получается. Да ну почти всю бумагу уже спалил. Так, все, давайте это. Все, давайте. Да, ну его. Ой, картошка выколола вся. Так, все, помучаем. Я уже тут зайчиков поналовил. Ага. Ладно, зажигать уже будем после. Давайте кушать, жрать охота не надо. Так, мед можно убрать уже. Я бы все убери, но это самое. Мед. Сереж, А. что ты сидишь? Давай, готово. Сейчас оно само распалится. Убирай. Не надо ничего зажигать, потом уже. Давайте кушать, жрать охота. Давайте так, тут Лёш, садись. Совмещайте свои. кому места, скамейка? блатные. Лёгкие. Пошел. Грязными руками. Ой, все, что нужно горячая кастрюля. Что видишь? Руки. А вон это. Где? Вот этой? Ну да. Ага. Давай сюда. На этом самом. Да вот дружи со мной. Давай сюда, я тебе поставлю. Поставлю. Ну, я не знаю, тут Сережа как Олег на принц. чем будет сидеть? Какой А Олег? вот уже сижу. Что, Олег сидит? Не, Лёш, Миша и это, и Леша. так. Там один сядет, да? И один на этом. Скамеечку. Скамеечку, да. Потом чаи будем гонять, сюда будем ставить. Так, ну, Так. кого-то я заслоню. Сам бери. Ты
мы ж такой и так высыпываем Да. огурец. Да. Все, это Сережи и Леши это самое будет. Разделяем. Да, сейчас им. А соли принесла ты? Да. Ага. Ну, ножику это он, это самое, Миша будет огурец, это самое, может быть, резать. Они ж культурные, с этой, как ее, Культурной столицы. культурная столица называется. И с зубами. Да. Так, что ты это самое? Я глянул, моей вообще нету. Так, Леша. Ну вот маленькая. Ой, маленькую возьми себе. А, вон, на, это самое, насыпай себе Сейчас, Леш, натертое. натертое насыпем. Так, насыпай себе этот самый. Ага, сейчас. Нету Насыпи сам. посудины. Ему чтоб отдельно было. А нету посуды не это самое. Все там за этот уже. Ладно, потом мне добавлять будет. Да. То, ваше ж это. Ложи? Все, этот еще не пронесли ваши. Так, помидорчики Шо? сами берите. Это чья-то козырная? Открывай то самое, что там, тут я глянул, где там соль, где... Так, вот какая присыпки. Там все вместе. Все, подсыпайте Так, себе что, присыпки. рыба будет Видишь, какой хитрый. с этой есть сковороды. А, смесь. Вообще всем брала. Так, соль. Соль. Кому надо. Там соль. сюда и есть со сковородки, все. А то я поем со сковородки. Не это. Так, что там у нас сегодня? Бери. Ну, А ты себе насыпай. понятно. этот. насыплю. Так, что это такая рыба? Это смесь перцов. Черный, красный. И этот. Вот, сюда можешь поставить. Благодарю, Люба, очень вкусно. Так, приятного аппетита всем. Благодарим. Так, вот тебе на руки вытирать. Благодарствую. Ну, вот это всё. Все сами рассадили. Сразу вдвое. Переживал, когда еду. Так. Ну, не то, что переживал, знал, Да, что иди. все хорошо, но как немножко над Ты не ними будешь себе это самое мастить? потише. Миш, тебе еще. Не надо закрывать. Я не закрываю, я же хочу так вот поставить. Думаю, чтобы это. Так, а где рыба? Масло подсолнечное. Ну, Это далеко? холодильники. Холодильники. А что ты хочешь? Я салат сделаю, что я люблю. А? Ну, этот, там есть большая, это, в посуднике большая чашка. Возьми, забасаешь себе. И тогда принеси мне и маленькую там это самое. Тарелочку тебе. Да, такая это самая. Принеси, я себе насыплю, чтоб культурно їсти. Уже большие, думаю, уже не нужные. А то он хочет насыпать тоже всего, Он да? хочет себе салатика сделать. А, помидоры и огурчики. Летний, все летний микс. Подглядывает козел. У нас, блин, каждый день. Ага. То вертолеты, то самолеты. Что тебе надо? Соли? Чужой? Да. Я что, съел? Вот туда загорчило.
А себе салат. Посуду мыть меньше мыть. Он будет. Да. Так, вот сейчас он сделаешь себе, глянь. Тарелка все равно сейчас низко будет. Забирай. Выли эту самую. На. Потом я помидоры подам. Всем желающим. Ты зачем еще будешь Там же, ладно, там же сливочное масло, конечно, в картошке. Всегда сейчас подсолнечное масло везде. Шлепают. Особенно снежанское. Это, Да. Нас надо не забыть. самое вкусное. Ну, Наташа обещал масло привезти. Мед и что-то еще. Пустырник. Пастернак. Травы хоть чай пили или нет? Или выкинули где-то по дороге? Конечно. Ну, я, правда, раздал Наташе и Игорю. Вот ты хитрый. Ну, а себе хоть что-то осталось? Ну, немножко оставил, да. А так у бабушек беру, тоже у них всякие. Давай Тогда еще не чабрецы, помидоры. мяты. Ага. Короче, все виды трав есть. Значит, надо будет. Так, картошка там еще есть, Сереж, это самая кастрюля. Надо. Януська, наверное, кастрюлю лучше подаст. Тюль. Надо положить сюда. Ну, к тому времени, как это самое, мы еще насушим свежака. Вот так что будет чем ехать. Липу собирать. Как раз активно. Это одно и то же, да? Ага. Все, завтра уже занарядили. Поливать будут, сюда будут шастать. 12 ведер. Надо еще это липу рвать. Да, на липу. Что, завтра можно, да? Уже есть липа? Да не, что-то не сильно еще распустилось. Ой, распустилось. Так что я то думаю, хорошо. Как раз мы успели приехать. Засушим, как раз тоже липу возьмете. Угу. Липа, небось, там же вообще не растет, да? Есть? Липа не растет, небось, да? Растет? Ну, вот на рынке что видели, тут, видимо, местную продают, да? У нас такая же, меня это знакомые угощали. И у бабушек брал, такая же, в принципе, да? Бабы сюда летают. На панели. Так, Сережа, давай. Ну, верно. Насыпьте тебе. Подставляй. Так, что там? Лёш. Что? Дай Лёша, он уже на этот самый, он начинает шинковать. Алёша ездит, или это режет? Нормально, нормально. Навалить ножа Ложи и себе. Как раз чуть-чуть разбавить салата. Все, на вот тебе. Вот, и нашинкованная ж есть ж это самое. Для чего ж мы делали? Одну ложку положи. Это твое. если идеи вы Твоё? озвучиваете, Да, не твое. надо. Будешь доедать. А тут я говорю, что пошел куда-то, и там он как-то настроился. Идея появилась, озвучиваем, мы что-то самое, мы ж от тебя ждем каких-то этих самых рекомендаций. Ну, что потом, как это самое, что надо стесняться, не надо. Вот для меня большущий нож. Нет, когда уединиться положи, надо, это чтобы мне понятно. не мешал. Во всех смыслах я имею в виду. Так. Подайте картошку, Яна Олегович. А Вот, так тяни кастрюлю. Сюда ее высыпать уже все. Вечером будет сюрприз. Он хороший сюрприз. карманное измерение, да, или портал карманный.
значит недостаточно. Всё. Скажи, почти, да? Почти. Будет сворачивать нормальное измерение. А, Сначала материализатор. цистерну надо. Ну, что постепенно. Леш, давай еще картошечки насыпем. Можно. Да, хорошо. Что-то я разогнался только немножко. Потому что я это крайнее время Ага, особо благодарю, так не- благодарю. Ну, бывает мысли приходят. А так в основном молчу. Лучше слушать стал. Я сегодня смеялась. Говорю, как, Окружение не особо как взрывчивое. это тебе, Миша, отпустили? Так, а что это картошка вообще сырая? Я не поняла. Не сварила, да? Вот сегодня ехал вот, за Между границу Ростова. уже их Заехали. нафиксировал. Что-то как-то, ну, резко полегчало. Ну, запах ключов чуть не Да, расплавился. да. Уже А со мной тоже редко такое бывает, что с Ростова ехал и как-то это состояние лёгкость вообще такая. такое спокойное, это первый раз такое. Никакой тревоги там или еще что-то перед КПП всякими этими. А потом на КПП опять. Не, ну чуть-чуть что-то было, ну, Ну, это же граница, это отпустило. перенаправленно делает, да. потому что Ну, это ж колючая блоки такие. проволока, заборы, форма, автоматы. Вон мы Психологические Да, да. забавления. это сегодня, что белые ночи повсюду. Ну, плюс-минус получается. Плюс-минус да? одинаково темнеет в одно Мгм. время Мгм. У Миши в Сыровато. Питере, у нас также и Знаешь, светает в одно картошка время. какая-то сорт. А как? Часа два. Разница же 2000 километров, а может больше даже. по идее Она ж, по идее должна... 2-3 часа по идее разница. Да, Часового а оно должно одинаково. быть. Долго солнце висит, долго. Что происходит? Мгм. Если сонастраиваются в единое целое, Да, солнце, значит, Поле. подключаются новые. а вообще вот это вот. Сейчас я доедаю, тарелка пустая будет. И все, и отправляемся воду носить. Кто не поел, тот это. Вы еще носить? Я шучу, Леша это самое, еще до сих пор только одну Я ложку только взял. за. Только одну ложку взял. Говорю, мостит, хоть все там есть. Вон, я-то же говорит про эти шестерня, которые. А это ж не физические, это же энергетические тела и оболочки. Оси мироздания. Ну, каждое ось мироздания это вот осознанный человек. А когда взаимодействуют вместе, начинается вот это вот движение. Как это физика говорит? На движке энергии. Ну, какие-то мы поворачивали эти шестерни Это то, что большие. мы говорили, да. Это не просто говорили, мы это сделали, подняли и сдвинули. Вкусно! Дали Обалденно. бабла. Здоровья. Первая группа, но это не сгорело. Подорвались, надорвались. Так, держи. Так, Миша, давай. Не вытянули. На столе. Шо? Ну, надо было. Не, ну главное, что Еще в коридоре есть. если На что. том благодарность. Но потом, как по-свински поступили, это, к сожалению, их союзница. Так, а кто-то же эти, да, заявы писал. Огурчики прям вообще бомбично. Это ж уже колхозная. Да? Это Огурцы Да, давай. местные Да сразу. ты ешь, а ты. Что надо принести Да, с Миша коридора, любит там помидоры. есть еще. Кого? Помидоры с коридора принести надо сейчас. А я принесу сейчас, потому что... Мясистые. А я хотел взять. Да, не, Там не, накрыто это, в сковородке уса стоит. У нас Накрытые. Да, И это, да, штук набери. 4, да? Ну, штук 4, да, 5. Там больше иначе есть. Ну, всё. Ведь что ж получается, ж неспроста во сне пели говорит. Ну вас народ ждет, вас.
Пока вы начнете делать. Ну, окей. А как уже ж делать, а? Да, а Я как? уже вообще, как? Да. я уже не пойму, Не, как. ну это не для нас обращение. Ну да. Если... Потому что мы это Селиха вот мы будили. Если уже, Что? как вот этот, Мы за них все сделать должны. издеваешься, как ты это... Так, где соль? Ой, самый вкусный салат. Я же хотел все твой салат забабахать. По Что сути, твой- раньше твой нас салат пока хотел эти вот забабахать. хлеба в левошел. Взял эту фасоль, кукурузу. Здесь? Не, дома. А, я думала, здесь. Будем забацывать. Месяца 3 стояла в комнате. И перед отъездом в холодильнике место освободилось. Туда засунул. Приеду, оценю, как оно. Да, Надеюсь, не спортил. это Ну, что кухня. еще сделать, чтобы вот- ну, чтобы лучше стало, блин. Вроде уж и так столько сделали. Я думаю, может, пора уже народу подключаться. Как бы уже Давно пора. давным-давно пора. М. Системники должны рубильник переключить. А то они там скурились. Ну как это пиздец, блин. Ну, вам бы передали темному. А что делать? Народ уже проснулся. Да. Понимаете, я этот самый, Олег вот тут рассказывал, он там это самое, на службу ехал с этим, красноярцем. Какой он был раньше, ага? А сейчас мне такое-то говорит. Я ему что-то говорю, он мне, да, это самое, понимаешь, как согласен. Так. И это. И Надо себе взять что-то. Только большой мне не нужен. надо, чтоб мягенький. Давай вот напополам перережешь, Да. мне дашь. Я хотел тебе сказать, давай я Вот, положу. возможно. Блин, Сереж. Ага. Все себе забираю я. Еще все ножик. Туда положу. Ой. Думал, мгновенно. Я обожал. Сейчас глаза будет, как у жабы закатываться. Держим. А как его держим? Да как-то хорошо это, хоть картошка сварилась, вся это. А где? Давай, соль. Угу. Так, мы посыпем. Так, это что, кузнечик маленький, чешуйки М, такие. а, Ага, бля, манюсенький. Кузнечик. Ага. Кузнечик маленький. Ну, проснулся, мы уже все указали. Да. Все эти все держатели, хранители, вот они должны выполнить свое, ну как это, Пелехова говорили, генералы. Им дали ресурсы и сказали, чтобы они вот придержали, а вот когда обратную команду дадут, ну, запускать их в оборот. Вот уже 100-500 раз эти команды давали, они все Мгм. это самое выбегают, это выбегала. White boy. Да, где вы, мальчик? Мгм. У нас столько денег, давайте подключайтесь в эту вот кину. Мы когда-то попробовали, и нифига, и не получается связаться. Мгм. Ну, по-прежнему. Хотя почему-то, блин, эти чехи или венгры связались с ним. Там серьезные эти самые. Серьезная настоящая бабки, Ну да. а не выдуманная. Я думаю, если связаться с ним, точно так же. Лёша, как ты? Порвавшийся и это. Нет, наверное, все уже. А Благодарю. я ж не у него. Ой. Вот, Благодарю. Будь здоров. Перчик, перчик.
что нет у него ничего. Ну, там команда держит какая-то. Ну, видно, у него там или у кого-то. Их руки это самое, с мылом помоешь. Хорошо, аж сюда. Хорошенько с этим взять. Видишь, как на от травы. Ну, конечно, я же это самое, мне ноги ободранные, руки. Ноги и руки. Мы ж к этому самому, Миша, к материальным этим не допустим. Да? Мы другого Вообще. направления. Ну, сколько нам членам по башке выдали. Только, блин, попробуй насильно вытягивать деньги в руки. Нельзя брать. Нельзя, потому что это не наша партия. Даже не для себя, а вот, допустим, для этого самого. Из частного сектора вывести для всей республики, чтобы это был доход. И все равно не позволили. Сразу арестовали, до свидос. Значит, вот эти вот белые мальчики эти должны делать. Ну, они опять же должны это делать. Да, не в накопление себе или каким-то другим дядям, а Ну, немножко можно. для народа. Для всех, в том числе и себя тоже не забывать, разумеется, красивых. Ну, а они хотят только для себя, ну и там для хозяина, для кого-то. Для кого-то. Ну да, какие-то там большие теплицы строятся, что-то там осваиваются, какие-то новые эти запускаются, но это все мизер. Ну, плюс нет тут никакого этого самого. Вот. Как люди, он либо говорит это самое, готовые люди, как меняются на самом деле, или этот самый. Ну, кум 20 лет назад это был среднестатистический хохол. Вот в этом плохом смысле слова. Ну как, ну, еще чуть-чуть, если бы какие-то эти самые, это, ну, такой, может, не националист, но, типа, Украина есть, это вот такое вот там вот государство, там, остров Змеиный, там, когда там, в 2002 или когда там, вот это были какие-то, типа там, с россиянцами закусились, украинцы. А вот как информация, доступ к интернету, информация, я имею в виду, куча говна, в котором надо разбираться и туда понимать, как даже такое, открытость информации действует. Человек стал разбираться. Ну, вон, если у меня говорят, дядя Вова что-то не то делает. Это прогресс. Ну, ничего себе. А что же это, ура-патриоты переобуваются так, а? Вот. Видишь, осознаемся хорошо будет. Помнить будет. Где-то должна эта плотина рухнуть. Это сколько раз говорил, это вот есть вот этот, Делать как он там не называется, солено, а? военная прокуратура, совет офицеров. Вот они должны Не какие-то там эти, бандитскую эту плиту нахуй. как они, не ревизоры, а как они там, А что это? аудиторы. Вот. Не какие-то там аудиторы, а действительно. Как картинка Вот эти упала. аудиторы, которые приезжали, раз посчитали деньги, Ага. уехали, теперь опять приехали и считают это А самое. там кончилось. Какие деньги считать, если, говорит, наверху это самое висит этот корабль, и он знает, у кого сколько копеек в кошельке, да? Или волос И что даже считать, на да? голове. Ага. И что считать? Это они просто по старым чекам считают, Ага. а чеки выцвели. Наверное, что это приехали мешки забирать с деньгами, да? Вот. А они не этот самый, не полные. И узнали, О. что кто-то себе в этот... Все, я не могу уже. Ну, Обожался. Не знаем, не знаем. Вон, гостям дорогим. Котят, не, я котов Если немає, подаем. тут і ні собак немає, не прибіжали. рыженький пробегал. Кот, Не, нет, я все. Помидорки. Не, я все. Вот видишь, как
Легче. Что, пойти нагреть это самое уже? Чайку. Кого? Чай? Так, а вы тут сворачивайтесь. Я понимаю одно. Мать Люба, женщина, хоть глянь, по-моему, что там. Лешу, Ну, хоть видно, а то я энергетически, Ага. сижу, Так, хрен его знает. когда, Эту кастрюлю забирать А вот надо. это то, Да. что мы делаем. Пустая. Да? Вещаем вот это вот. Это Да, правильно. Лешу видно, Ага. Сережу не видно. В чем результат? Класс. Так, Видно, слышно. что ты, будешь идти, чешу? Да, сейчас пойду помою. Разомнусь. Ну давай, вставай тогда туда, чеши. Так. Чеши, потом они принесут, ты это самое, мое подкрытое, давай. Все, иди, проходи мимо. Тут ты ухватишься сейчас за что-то тут. Так, масло уже не есть, наверное. Или еще будет делать салатик. Мне, конечно, тоже бывает, знаешь, это как начнется поток вот этого вот негатива. Идет и все, блин. Да. И ни в какой. Вот Тяжело его пытаешься остановить. выровнять. Мгм. Никак. Вот, Поэтому хотя бы на нуле держаться надо. Наверное, надо деятельность сменить резко так, потому А, что ну что-то да, не чё. идет, или остановиться, или Музыку- что-то другое делать. Музыку любимую послушать, в группу играть, там еще что-то такое. Наташа советовала еще эти запреты ставить. Тоже И в душ сходить водичкой. А иногда, да, ничего, особенно вот это ночью, блин, так не уснешь. иногда бывает, знаешь, ну как, не среди ночи, прям среди утра, раннего-раннего только рассвет, просыпаешься, свет через окошко идет, он такой ярко-ярко зеленый, блин. Вот как? Тоже вот как-то это в какое-то время чувствовал вот этот цвет этого света. То ли через шторы, то ли как. Всё? Не совсем, да? Не совсем понятно, но какой-то вот он Ой. не совсем солнечный, но такой тоже яркий, И приятный очень. непонятный. Да, да. Так что. Солнце светит, это всегда приятно и хорошо. Солнце такое, настроение хорошее, мысли хорошие. Вот так. Опа!